Здравствуйте, мои подписчики, гости моего канала. Очень рада вас видеть. Сегодня я хочу вам показать свой небулайзер. Немножко приболела, кашель сухой. Ну, сами понимаете, в автобусе, когда едешь, там не только кашель и чох, и там что только нет в автобусе. Автобус есть автобус, вот. Но, а все равно дел очень много, и я решила сделать ингаляцию, потому что сухой кашель, но никак не откашливаюсь. Вот, но и решила вам показать, потому что многие еще не знают, что такое небулайзер. Я не буду говорить, что вы именно не знаете, может быть, вы пользуетесь им уже давно, но я вот узнала как бы, ну, не могу сказать, что прям недавно, ну, достаточно, да. Вот. Ну, для тех, кто не знает, что такое небулайзер. Небулайзер — это вот компрессор, который, что он делает? Он разбивает лекарство, которое мы сюда нальем, или физраствор, разбивает до микрочастиц или до пара. И этот пар, он очень хорошо проникает в бронхи, потому что сами знаете, какие у нас бронхи, чтобы туда что-то проникло, это вот. Плюс ко всему, это не горячо, как мы это делали над картошкой, там еще что-то. То есть после этого не надо ложиться в постель, укрываться одеялом с головой и лежать там не знаю сколько. Можно сделать, вот я сейчас сделаю эту ингаляцию и буду дальше делать свои дела. То есть, чтобы у меня стал откашливаться кашель. Не сухое, а что более-менее. Вот смотрите, я купила, опять скажете, как всегда купила самый простой. Вот Бивел купила самый простой, но он, знаете, чем неудобен? Его в дорогу, если кто-то страдает там астмой или еще там вот такими проблемными болезнями, его в дорогу не возьмешь. Но для дома это нормально. Вот такой. Он дешевый. Вот. Что сюда, значит, входит? Сейчас я вот вам покажу. Но у меня вот есть лекарство, это у меня вот для внука. Это у меня всегда, потому что у нас проблемы есть, небольшие проблемы. Вот, и у нас у всех есть эти лекарства. Если вдруг что, мы делаем ингаляции, и все прекрасно. Сюда идут что в комплекте? Сюда идет, как это сказать, емкость, куда наливается физраствор, лекарства. Я вам не буду говорить, какие лекарства, я не врач. Просто покажу, как это надо делать. Вот у меня такой, но они разные есть. Вообще разные есть. Сюда наливается физраствор. У меня вот такой физраствор. Вот я его открыла уже. Сейчас я его сюда налью. Прям вот сюда вот так. Мне достаточно. Я бывает, что даже физраствором одним, без лекарств. Вот сделаю физраствором просто 0,9%, по-моему. Вот. Но, опять же говорю, я не врач, не буду вам давать рецептов. Я просто покажу, как работает небулайзер. Все. Также идут здесь для вот такая трубочка. Это вот, если нужно, вот так вот в рот. У меня идет две таких насадки. Это детская насадка. Вот так. И взрослая насадка, чтобы дышать. Вот. И для носа. Видите? Вот это для носа. Плюс ко всему идут здесь фильтры, которые меняются внутри, если вдруг что. Значит, что мы делаем? Мы сюда загрузили физраствор. Просто водичка. Закрываем. У меня, знаете что, немножко неудобно то, что у меня не держится, надо рукой держать. Вот маску. Так, надеваем. То, что есть прям, знаете, надеваешь и сидишь. А у меня вот, ну, такой вот купила. Ничего страшного. Так, сейчас я... Значит, что далее? Я надеваю маску. И я это делаю 5 минут. Кто-то 10. Знаете, у меня, когда отец болел, очень сильно у него были бронхи, ему врачи выписывали по 10 минут. Он сидел по 10 минут. Вот. А я это делаю, вот, ну, мне достаточно будет сейчас 5 минут. Сейчас я засеку 5 минут и буду. Так, вот я вам сейчас покажу. Сейчас я вам покажу.
Значит, смотрите. Вот я включаю. И видите, пошел пар. Вот это уже лекарство, это уже физраствор. Вот уже пошел пар. Все это сейчас буду дышать. И все лекарство, весь физраствор пойдет у меня в мои бронхи. Вот смотрите. Раз. Но мне вот нужно держать, у меня падает. А если они прям вот плотно прилегают, просто можно сидеть вот и... Вот, в принципе, все, мои дорогие подписчики, гости моего канала. Я вам показала, как работает небулайзер. Если у кого нету, я вот прям рекомендую купить, потому что это очень хорошая вещь. Вот. Но не буду вас мучить вот этим. Хочу пожелать всем всего самого хорошего, всем хорошим людям всего хорошего, всем остальным всего остального.